Для приготовления традиционного ванильно-сливочного мороженого вам понадобится молоко, сахар, яйца, ванильный стручок и сливки. Добавьте в молоко половину всего сахара, разрезанный стручок ванили и подогрейте. Отделите желтки от белков и перетрите со второй половиной сахара. Смешайте молоко с желтково-сахарной смесью в два приема. Держите массу на водяной бане до загустения и постоянно помешивайте. Если вы проведете по обратной стороне деревянной лопатки и увидите четкий след, то снимайте с огня. Достаньте стручок ванили. Взбейте сливки и смешайте с полностью остывшей массой для мороженого. Будьте внимательны, сохраните воздушность пены взбитых сливок. Поместите массу в холодильник на 6-8 часов. Каждый час доставайте массу и тщательно размешивайте. Или воспользуйтесь профессиональной или домашней мороженницей.